Ой, ребята, у меня тут добра. Я вчера купила, купила, думала, репу. И залила ее медом, потому что это самый лучший лечебный продукт. Представьте себе все кладезь элементов меда и репы. Это просто бомба. А тут мне говорят умные, город, понимаете, что я купила не репу, а редьку. Я думаю, как это называется? Смотрите, сок пустила. Репа, редька моя. Да, о чем мы говорим? Боже, это не божественный вкус. Как это вкусно и как полезно. Так что, ребята, в магазине, в клубе не купила, потому что несла сумку в 2 руках. А купила в магазине 13 гривен килограмм. Смешно. Боже, вкусно.